Так, ребзики, новости неутешительные. Спустя не знаю сколько уже диагностики GT есть стук. Не знаю, будет ли это слышно на камеру, он достаточно глухой. Вот. Я уже стетоскопом прослушал полностью все, снимал крышку ремня ГРМ. Все посмотрел, ну и на данный момент выводы такие, что это скорее всего поршневая. Лезть туда я вообще не хочу, и как бы у меня в принципе нету места, где туда лезть сейчас. Еще раз разваливать мотор полностью во дворе нет желания. Так я полностью все проблемы решил с оглушением гибрида, с кондеем. Сейчас все абсолютно дует, все круто, супер классно, никаких ошибок, ничего нету. Но при газе не знаю, сейчас не слышно, но вообще есть стук. Вот. Скорее всего, план действий будет таким. Я сейчас заказываю тайтл, беру на нее страховку номера. Буду ездить на ней, пока она не ляжет. По итогам сегодняшнего дня машина нам вышла в не целые там $1450, где одна исправная батарея стоит 1500. Вот, поэтому пока будем смотреть. Ездим, а там уже как будет, так будет. Жалко, в классном она состоянии, но в мотор я лезть не хочу.